Компания промышленные вентиляторы представляет качественную вентиляцию промышленного назначения. В данном обзоре представлен радиальный пылевой вентилятор ВЦП-545. Диаметр рабочего колеса вентилятора 6,3 дм. Мощность двигателя 7,5 кВт на 1500 оборотов в минуту. Производительность вентилятора 9000 м кубических в час. Давление 1150 Паскалей. Данный вентилятор применяется в системах вентиляции и кондиционирования воздуха или иных газовых смесей, агрессивность которых к углеродистым сталям не должна превышать агрессивность воздуха с температурой до 80 градусов Цельсия. Содержание волокнистых материалов, липких веществ или пыли не более 1 кг на метр кубический. Устройство комплектуется асинхронным трехфазным электродвигателем нового поколения, Вентилятор рассчитан на комплектацию электродвигателями АИР для обычной среды и взрывозащищенными электродвигателями AIMM 4 vr 3 vr для использования во взрывоопасной среде. Вентилятор безупречно отбалансирован, отличается надежностью и безопасностью. Компания «Промышленные вентиляторы» является официальным представителем завода-изготовителя. Мы проводим гарантийное техническое обслуживание, Осуществляем самую быструю доставку во все города Украины и предоставляем самые низкие цены на рынке Украины и СНГ.